Костер наш горит. Красота. Да, было очень красиво. Не успели телефон И вся принести. красота уже вышла. Да, уже нету того огня. Прямо такое пламя было наверху красивое. Но все равно сейчас еще тоже красиво. Ай, комар. Хотел меня укусить. Так гудит печка. Сейчас все мусор сжигают. Вон там тоже дым. И мы сжигаем. Ну там в основном всякую траву сухую, листья. Вот так вот уже вечер. Красота, красота. Да, он не работает. Такое пламя красивое было. Угу. Вот. Ну вот, и все. Всем пока.